В эфире новости, в студии Кристина Якупова. Здравствуйте. Главные темы этого выпуска. В Якутии продолжается реализация программы по переселению граждан из аварийного жилья в рамках национального проекта «Жилье и городская среда». Ученые из Гонконга опубликовали первую фотографию омикрон-штамма. Мультфильмы, которые научат правильно обращаться с деньгами. Смарт-библиотека Якутска выпустила их серию. В Якутии из аварийного жилья намерены переселить около 6 тысяч человек. В декабре этого года планируется ввести в эксплуатацию 45 многоквартирных домов. В республике продолжается реализация в рамках национального проекта «Жилье и городская среда» мероприятий программы по переселению граждан из аварийного жилищного фонда, признанного таковым до 1 января 2017 года. По количеству вводимых объектов в числе лидеров Алданский, Вилюйский, Мегино-Кангаласский и Чурапчинский района. Программа переселения реализуется и в арктических районах. Так, в селе Жилинда Оленёкского района построен 6-квартирный дом, в Анабарском районе в селе Хариалах 16-квартирный дом, в селе Соскылах 2 двухэтажных дома общей площадью около 2000 квадратных метров. Университет Гонконга опубликовал первое изображение штамма коронавируса омикрон, полученное при помощи электронного микроскопа. Ученым медицинского факультета, включая специалистов в области патологии и вирусологии, смогли сделать микрофотографию клетки почки обезьяны после заражения омикрон-штаммом. Как пояснили исследователи, при малом увеличении видно повреждение клеток с набухшими визикулами, содержащими маленькие черные вирусные частицы. Микрофотография с большим увеличением показывает агрегаты вирусных частиц с шипами в форме короны на их поверхности. Напомню, омикрон-штамм обнаружили в Ботсване и ЮАР в последних числах ноября. Он содержит десятки мутаций в S-белке, необходимом патогену для заражения клеток. Эксперты считают, что заражаться могут уже переболевшие и вакцинированные, а симптомы варьируются от усталости до головной боли и ломоты в теле. Абилитационный центр «Особый ребенок», профилирующийся на детях с аутизмом и другими нарушениями психофизического развития, выиграл грант главы города Якутска на общую сумму 200 тысяч рублей и приобрел оборудование по сенсорной интеграции для своих воспитанников дошкольного возраста. Это целый комплекс различных тренажерных инструментов, при помощи которых дети вместе с педагогами занимаются по различным методикам. В группе для дошколят сегодня занимаются порядка 20 детей. Специалисты группы, а это 6 профессионалов-педагогов, оказывают содействие не только детям, но и их родителям по самым разным вопросам. Грант главы на развитие гражданского общества проходит ежегодно. В нем принимают участие социально ориентированные некоммерческие организации, которые защищают различные проекты и имеют возможность выиграть финансирование на их реализацию. Этому мы шли очень долго, несколько лет мы изучали, обучили специального педагога в городе Москва. И специалист, который получил 3 модуля образования, сейчас занимается с детьми по сенсорной интеграции. Все занятия проходят индивидуально, начиная от диагностики до индивидуальных занятий в очном виде. Функциональные протезы от компании «Моторика» получат еще 20 якутян в следующем году в рамках сотрудничества с правительством республики по программе «Новое качество жизни людей с ограниченными возможностями здоровья». Якутия сотрудничает с резидентом инновационного центра Сколково на протяжении 3 лет. В этом году протезами обеспечили более 50 якутян. Важным направлением совместной работы станет развитие реабилитационной помощи для пациентов, которым показано протезирование верхних конечностей, в том числе детей, сообщила вице-премьер Якутии Ольга Балабкина. Так, для пациентов с протезами организуют специальное обучение в реабилитационных центрах республики. В Ленском районе впервые за 5 лет выявили грипп, парагрипп и риновирусные инфекции. Эпидпорог среди населения превышен почти в 4 раза. За прошедшую неделю ОРВИ заболели почти
900 человек, 82% дети. Среди школьников эпидпорог превышен в 5 раз. В Роспотребнадзоре заявили, в этом году в районе низкая вакцинация против гриппа среди взрослых и детей. Из 36 тысяч человек привито только 9 тысяч. Сегодня вакцинацию в школах приостановили из-за карантина. В детских садах она продолжается. С конца августа, как приходит вакцина, в август, сентябрь, октябрь у нас всегда проходит вакцинация, основная масса. Да? Обычно до 1 ноября у нас уже вакцинация заканчивается. Но в этом году в связи вот с ковидными мероприятиями, видимо, так население негативно настроено на вакцинацию в целом, не только от ковида, гриппа, но и других вакцин. Смарт-библиотека Якутска выпустила серию коротких мультфильмов по финансовой грамотности, которые учат считать деньги. На сегодняшний день для просмотра уже доступно 6 выпусков. Как создавался проект и какова его значимость для обучения детей, расскажет Дмитрий Тымыров. От идеи к проекту. Простое желание обучить детей финансовой грамотности выросло в целый проект. Так, над созданием короткометражного мультфильма работает целая команда молодых специалистов смарт-библиотеки города Якутска. Мы выпуском производства мультфильма «Финансики» начали в марте этого года. Это была сначала просто идея, никто из нас не знал, как это все реализовывать. И наши библиотекари, наша смарт-библиотека начала изучать эту тему, программы, через которые можно было бы все это анимировать, подготовить. Да? И вот с нуля, получается, мы начали писать сценарии для детей, а потом уже перешли непосредственно к самой анимации. И на сегодняшний день выпущено 5 таких серий по финансовой грамотности. Молодым специалистам помогают и дети, которые посещают смарт-библиотеку. Так, озвучкой главных персонажей мультфильма занимается Ариана Адамова. Именно ее голосом говорит белочка Белла. Я ходила на кружок актерского мастерства, и мне предложил педагог. Я согласилась не сразу, но потом поняла, что мне это нравится. И вот сейчас я озвучиваю. А вообще, насколько сложно озвучивать вот такие персонажи, какие-то эмоции передать и так далее? Ну, это довольно сложно, но если научиться там, тогда да, легко получается. По словам педагога, по актерскому мастерству детям действительно сложно вживаться в роль. И только специальные упражнения и тренинги помогают им расслабиться и добиться больших результатов. Передать эмоции вот через голос труднее всего. Да, поэтому вот пытаемся через пластик вот это передать, ну, чтобы зрителям ощущалась вот эта энергетика. Вот поэтому придется как-то с помощью движения, да, взглядов, не просто голосами, а вообще всем телом как-то передать роль. В этом году коллектив благодаря своему проекту стал обладателем гранта одного из банков Якутии и закупила новое оборудование и специальные программы. И сейчас их контент стал еще более качественным, а время для создания мультфильма сократилось. В анимации я вот работаю впервые. Это мой первый опыт, получается. Мы работаем с прошлого года. У нас уже вышло 6 серий финансиков. Работаю над 7 выпуском. И работа длится у меня месяц. По сценарию я делаю анимации, да. Сперва в прошлом году начала делать персонажей, потом уже через 2 месяца мы, получается, уже анимировали и опубликовали на нашем YouTube-канале. Буквально на днях молодые аниматоры готовят к выпуску 2 серии финансиков. А в будущем команда смарт-библиотеки готовит показать еще ряд проектов. Это мультфильм, который поможет детям изучать родной якутский язык и приложение «Игра для финансовой грамотности». Дмитрий Тымыров, Владимир Павлов, Якутск. В республике стартовал 15-й юбилейный форум «Шаг в будущую профессию». О его значимости и планах на будущее в сюжете Надежды Саханской. Выставка инженерных проектов, фестиваль молодых модельеров и дизайнеров, интернет-олимпиада и марафон бизнес-идей. Это и многое другое ждет студентов среднего профессионального звена, которые принимают участие в 15-м форуме «Шаг в будущую профессию». Ребята, которые получают специальность, получают ту или иную профессию, они могут применить свою исследовательскую свою инициативу для того, чтобы выполнять
интересные проекты. Проекты не только связанные с самими научными исследованиями, но и носящие часто прикладной характер. Само мероприятие проходит в нашей республике уже в юбилейный 15-й раз. Начиналась история в 2007 году, когда появился научно-практический фестиваль «Шаг в будущее». Начиналось все, наверное, с идеи. Подсмотрели, что есть большой форум «Шаг в будущее», да? А туда вот не очень активно участвовали, наверное, студенты среднего профессионального образования. И так как их довольно-таки много, и 15 лет назад вот начался вот этот форум «Шаг в будущую профессию». То есть молодые студенты, молодые будущие профессионалы узнают что-то новое о своей будущей профессии, что там именно в части технологий происходит, какие-то новые исследования свои проводят. Вот так зародилась эта добрая традиция и очень активно до сих пор вот продолжается и развивается. Разумеется, такое мероприятие – раздолье для учащихся по техническим направлениям подготовки. Студентам колледжей и техникумов уделяется особое внимание. В этом году был разработан специальный логотип, который символизирует собой среднее профессиональное звено. В этом году форум посвящен Году науки и образования. Однако организаторы уже планируют программу мероприятия на следующий год. Мы предлагаем, я надеюсь, что это будет принято, мы предлагаем посвятить Михаилу Ефимовичу Николаеву, его имени, потому что есть целый ряд стипендий, которые были учреждены при нем. Система профтехобразования на самом деле у нас в регионе была сохранена в трудные 90-е годы и сейчас продолжает жить. И плюс следующий год, он ведь юбилейный для всей республики. 100-летие Якутской АССР, 100-летие Министерства образования и науки Республики Саха-Якутия и 30-летие системы целевой подготовки кадров, которая тоже была заложена на этапе формирования новой государственности нашей республики. Я бы в летчики пошел, пусть меня научат. Эти строки, ставшие уже классическими, полностью описывают суть форума «Шаг в будущую профессию». Участников традиционно ждут многочисленные мероприятия, которые помогут сделать большой шаг в науку. И продлится все это до 12 декабря. Надежда Саханская, Артем Алексеев, Якутск. Госкорпорация «Роскосмос» планирует предложить космическим туристам туры с облетом Луны после 2030 года. Об этом заявил генеральный директор Роскосмоса Дмитрий Рогозин. Он напомнил, что первый полет российского лунного корабля «Орел» в беспилотном режиме запланирован на конец 2023 года с космодрома «Восточный». Во время этого полета стыковка корабля с МКС не предусматривается. В 2024 году «Орел» выполнит второй полет, тоже без космонавтов, с последующей стыковкой со станцией. А в 2028 году он должен совершить пилотируемый облет Луны. Такова информация к этому часу. Мы следим за развитием событий.